И всем бумажек, друзья, меня зовут Игрок 1 Бумажкин. И сегодня летом я приехал на море. Я уже заселился в отель. И это будет мое похождение на море. Вы, наверное, уже ждете, не дождетесь 4-ю часть похождения на даче. Дедушку мы, кстати, нашли. Простите, что не записал, просто дело было важное. Вот. Кстати, тут я не один, тут еще Версачи, поздоровайся. Да. Короче, что, давайте сделаем рум-тур по нашему отелю. Так, здесь у нас мусорка, без пакета, даже не знаю почему. Так, ну здесь у нас шкафчики. Будем тут кушать на столе на этом. Ну что, кровать, кстати, очень удобная. Эх, хорошо на ней будет спать. Кстати, диванчик и телевизор. Но в телевизор мы пока в интернет не можем выйти, потому что нам скоро дадут пароль от Wi-Fi, вот. Потому что мы недавно заселились, и как-то вот так вот. Ну что, первая часть. Я еще вам забыл показать балкон. Ну, балкон обычный. Знаете, такой обычный, типичный балкон. С видом красивым. Тут у нас вешалки, чтобы вещи сушить. Это вы поняли. Так. А сейчас мы пойдем в ванную комнату. Так, здесь свет еще горит. Это ванная, туалет. Yes. Так, это у нас тут ванная сама. Здесь будем купаться. Здесь руки мыть. Ну здесь стиральная машинка. Ну, вы поняли. В принципе, рум-тур подошел к концу. Здесь еще есть шкафчик такой. Ну все, рум-тур подошел к концу. Следующее все море я вам покажу в следующем видео. Всем пока.